Сейчас сижу, монтирую видео про зоопарк, где мы с Костей разговариваем, и там он посвистел лисом. Сейчас посмотрим реакцию. Еще раз повторно будет или нет. Сейчас посвистит. Да, реакция неизменная. Ника очень не любит, когда кто-то свистит, даже если это Костя. Да? Да. Кто там свистит за окном, да? Как посмели? Как посмели? А ну сейчас я еще раз перемотаю. Как их там звать? Да ты что? Да ты что? Сейчас я еще раз перемотаю. Злая хозяйка, да? Как их там звать? Ника. Слышала? Ты теперь понял, откуда звук, да? Нет? Идешь, телефон бегает за лесой, леса текает. Ладно, на это можно смотреть вечно.